Приветствую, друзья, на нашем канале. Сегодня у нас в гостях владелец одного из самых обсуждаемых внедорожников Tank 300. Он уже успел пройти первую 1000 километров и готов поделиться абсолютно честными, неожиданными и порой неожиданными впечатлениями. Готовы узнать, какие сюрпризы, приятные и не очень, приготовил этот китайский танк своему хозяину в реальной жизни? Мой отзыв о Tank 300. Первые 669 километров проехали отлично. Ездить одно удовольствие. Кочки все проглатываются и не замечаются совсем. Тяги хватает, рулится прекрасно. Кренов в поворотах сильных нет. Не сравнить, конечно, это управление с BMW. Но это и не городская машина, она на раме. Мультимедиа работает шикарно. Никаких зависаний, никаких затормаживаний не заметил. Звук также неплохого качества, но высокие и низкие частоты теряются, когда наваливаешь погромче. Поговорим теперь о сухих фактах. Средний расход составляет 14,4 литра. Пробег 669 километров. 330 километров из них – трасса, остальное – город. Расход по трассе 11,7 литра. При этом ехал в адаптивном круизе со скоростью 110 км в час. Машина еще на обкатке, и дальше, говорят, расход снизится. Круиз-контроль работает и адаптивный, и интеллектуальный, но к нему нужно привыкать. Он держит большую дистанцию в городе, и каждый автомобилист пытается туда залезть. В это время машина резко оттормаживается и клюет соответственно. Производителям следовало бы поработать над этим. Автомобиль медленно набирает скорость, видимо, для экономии топлива, а тормозит довольно резко. Здесь также просьба к производителям сбалансировать эти моменты. Поворотники — это боль, с ними надо что-то делать. За 670 километров не привык к ним от слова совсем. Приходится воевать с машиной в городе. Едешь по многополосной дороге с функцией удержания в полосе. Включаешь поворотник коротким нажатием заблаговременно. Начинаешь перестраиваться, и машина пытается удержать тебя в полосе. Это происходит потому, что поворотник уже перестал моргать. И так каждый раз. Приходится выключать помощники, и тогда все становится намного проще. Но зачем этот помощник, если он мешает? Просьба к производителям заменить рычаг поворотника на стандартный. Либо сделать хотя бы 7-8 морганий поворотника при коротком нажатии. 3 — это прямо очень мало. Думаю, это будет самым простым решением данной проблемы. Люк. Заметил такую особенность при движении по трассе. Открываю люк в режим микропроветривания. Еду на скорости 110 км в час, все хорошо. Как только выхожу на обгон на скорости 130 км в час, люк закрывается. Для чего это сделано, неизвестно. Вначале думал, дует жене, и она закрывает. Но нет, он закрывается именно на скорости. Apple CarPlay работает только с проводом, и это очень неудобно. Беспроводную зарядку приходится выключать, чтобы положить туда телефон. А также, когда телефон на проводе, он уже не лезет в этот бардачок полностью и вылетает из него в поворотах. Приходится его убирать в другой отсек. И тут уже провод через весь салон. У меня iPhone 14 Pro Max. Надеюсь, что-то придумаю с этим дальше. Может, найдутся умельцы, и сможем это сами доработать. Подстаканники. Стакан в них не поставить. Это отсеки для хранения воды емкостью 0,5 литра максимум. Бутылки встают действительно удобно. А вот куда ставить кофе – большой вопрос. Тоже буду искать удобные решения для этого. Удержание в полосе рекомендую отключать. С ней удобно только по трассе, думаю, с широкими платными дорогами. В городе и на проселочной дороге она только мешает. Багажник. Уже присматриваю разные системы хранения. Мало кармашков и не разложить особо все то, что должно там лежать. А в целом довольно вместительный. Пес Маламут заценил уже. Ему там явно комфортнее, чем в Extreme. Сиденья комфортные, прям супер. Жесткость идеальная. На трассе спина совсем не устает. Вентиляция отрабатывает на ура. Премию нужно дать тому, кто вообще придумал эту функцию. Не хватает лишь памяти сидений. Машина для одного водителя.
Оптика. Ближний свет работает очень хорошо. Особенно помогает подсветка поворота туманными фарами. Она необходима в городе. Но есть и минусы. Дальний свет чрезвычайно сфокусирован. Он формирует узкий пучок, из-за этого не видно обочины. В России на обочину нужно смотреть не меньше, чем на дорогу. Лоси и другие животные опаснее встречного транспорта. Подвеска пока мне очень нравится. Она на ура глотает все волны на проселочной дороге. Я не словил ни единого пробоя на скорости около 80 км в час по грунтовке. А вот ямы в асфальте машина не любит. Она проходит их довольно жестко. Странно, но X3 тут проходил получше именно ямы в асфальте. Коробка откатывается как на механике. Это очень странная особенность. Обычно, когда переключаешь с реверса на драйв, машина начинает движение вперед, она не откатывается. А здесь встречаются откаты в оба направления движения. Также есть небольшой толчок из-за этого. Мне кажется, этот толчок явно не идет на пользу коробки передач. Посмотрим, что скажет дилер. Возможно, это норма. Но раньше такого нигде не замечал. В остальном все переключения мягкие и легко прогнозируемые. В целом, я доволен. В целом, автомобиль приносит большое удовольствие. Везде пропускают, а парковка с камерами 360 градусов. Это не доставляет никаких проблем в любом узком месте. Каждый день подходят люди, они также мечтают купить свой танк. Пробег составляет 1400 километров. Я заметил стук под днищем еще 500 километров назад. Сначала не придавал этому значения, потом записался к официальным дилерам на диагностику. Заодно они установят видеорегистратор. Осмотр провели, но никаких проблем не нашли. Сейчас я записал видео, на нем слышны эти стуки. Может быть, кто-нибудь сможет понять, в чем дело? Завтра поеду к знакомым ребятам. Мы поднимем машину на подъемник, посмотрим, в чем может быть дело. Стук происходит при любом вывороте руля. Это происходит хоть влево, хоть вправо. Он не зависит от направления движения. Особенно заметен стук при движении по грунтовой дороге. Это происходит с ямами и кочками. Звук такой, будто бьются две металлические запчасти. Предполагаю, где-то что-то слабо закреплено или бьется о защиту. Крепления защиты проверены. С ними все отлично. Если этот честный разбор трудного характера Танк 300 был вам полезен, поддержите канал лайком и подпиской, чтобы мы и дальше вскрывали неудобную правду об автомобилях. А чтобы узнать, какой еще китайский внедорожник оказался полон сюрпризов, загляните в наш плейлист. Там вас ждет история, где кочки и косяки сплелись в настоящий детектив.